Часів програма наголос. Рівень купівельної спроможності українців різко впав. Це пов'язано із економічною кризою в країні, девальвацією гривні та безробіття. В тотальній економії громадян бізнес у нашій державі оптимізується. А то й взагалі, зникає з ринку, кажуть експерти. Тож як зараз виживають середні та малі бізнесмени? Чи відчувають підтримку з боку держави? Є з нашої програми голова громадської організації Київський міський комітет порятунку бізнесу Микола Криворот. Добрий вечір. Дякую вечір. власне, ось така ситуація, економічна криза, девальвація гривні, різкий спад купівельної спроможності. Як в таких умовах виживає бізнес зараз в Україні? Ну ви правильно сказали, не подобрали слова, бізнес дійсно виживає. І одне бажання у бізнесу, но ни в коем случае не, не мешать. Ему На сегодняшний день мы столкнулись с тем, что особой помощи от власти нет. Почему? Потому что никто не видит какой-то экономической доктрины развития малого и среднего бизнеса хотя бы лет на пять. То есть в чем это может выражаться? В каких-то налоговых приоритетах, амнистиях, вот, в уменьшении налогового обложения. Почему? Потому что на сегодняшний день бизнес столкнулся, как и все, большой, малый бизнес. Люди, работающие в государственных структурах, столкнулись с тем, что курс доллара вырос. Производство в нашей стране, ну, естественно, падает, рынков сбыта нету бизнеса малого это коснулось в первую очередь почему потому что люди которые работают в этой сфере это как, как правило люди самозанятые люди создающие места рабочие там от двух до восьми до десяти максимум вот пытающиеся как-то найти свою нишу и зарабатывать деньги вот на сегодняшний день ситуация скажем так катастрофическая Я приведу результаты Держкомстата Украины, покупательская способность в 2015 году упала на 24% по сравнению с 2014 годом. Я даже могу да? сказать, что сейчас есть... говорят, что люди перестали купувати хлеб у два раза. На самом деле, это очень катастрофичная ситуация. Для меня это очень близко. Почему? Потому что я являюсь не просто руководителем громадской организации. У меня еще как бы есть объекты, небольшие магазинчики. В том числе, это магазины, которые продают и хлеб, и молочную продукцию. Если, скажем, в 2013 году более-менее было ну, стабильно скажем так да вот покупался хлеб очень редко когда разрезали там украинский или какой-то хлеб пополам то 2014-2015 это ну процентов 30 От об'єма продаж, це люди приходять, у людей нету денег, люди люди кудись виїжджають на роботу, обратно коли йдуть, вони покупають там четвертожку, половинку. Тобто це одразу говорить про покупательської способності людини. А що зараз взагалі українцям заважає вести бізнес саме в нашій державі, на вашу думку? Чи, чи можливо такий варіант зараз відкрито, наприклад, почати свій стартап? Приведу пример. Я всегда привяжу ну живой простой пример. У меня есть хороший знакомый. Он взял в аренду в Херсоне поле и э, э, садит клубнику, выращивает и потом вывозит ее продает. У него рядом снимает, арендует поле поля, который приехал в Украине. И вот я сравниваю финансовые исходящие. В Польше можно взять кредит небольшой под программу целевую 3% процента годовых. В наших банках минимальное, по чему можно взять кредит, это от 26 до 30% годовых. Поэтому, вот там исходящие данные. 26,3% в год и 3% в год. Они одинаково, естественно, работают. Одинаково нанимают э, рабочую силу, которая обрабатывает. Одинаково используют тран транспортные... Э, э, для, для распространения этой клубники на рынке, в магазине. Э, но я больше чем уверен, что тот, кто брал кредит в Польше, скорее всего, заплатит за наемных рабочих бюджет пенсионный фонд. Вот. Я больше чем Уверен, что он заплатит налог на прибыль. Вот. И дают 200%, что наш гражданин Украины, взявший кредит по 30% годовых, покажет в лучшем случае минимальную заработную плату для того, чтобы сделать минимальное отчисление. 200% даю, он покажет неполный состав тех людей, которые на него работают, и будет искать те ниши, как уйти от налогообложения. Не потому, что он плохой, а потому, что мы живем в, в мире, мы, мы интегрированы в мир. Поэтому, что бы мы здесь не производили, что бы мы не делали, в любом случае это будет сравниваться, это же продукция по себестоимости с другими рынками, То которые попадают. на какие-то европейские рынки, наша продукция там не потребна, на вашу думку? А наша продукция нужна, почему? Потому что а, и продукция, и человеческий ресурс, и наши мозги, они востребованы. Это говорит о том, что колоссальное количество денег перечисляется по Western Union от тех людей, которые работают за рубежом. Это составляет десятки миллиардов долларов которые ежегодно перечисляются в бюджет. То есть и люди, и наши возможности они востребованы. Вопрос в тех условиях, которые должны создавать топ-менеджеры в лице наших президентов, кабинета министров, вот этих административных служб, которые должны делать модели для того, чтобы наш бизнес, наши предприятия выживали и работали. Но, к сожалению, я вот вот привожу вот эти примеры, и мы уже говорили, я повторюсь. Это примерно выглядит, когда выпускают э, фигуриста на поле, там, где играют в футбол, и все бросают там стаканчики, и это вот. И вопрос не в том, что человек плохо играет в футбол, а в том, что он фигурист. Поэтому иногда, сталкиваясь с топ-менеджерами от государства, которые вводят те или иные улучшения, да, вот они приводят к тому, что игра не клеится. Но почему-то они считают, что виноват в этом бизнес. Ну, вот я... чиновники говорят про то, что хочу спростить умов ведения бизнесу, а... про это они заявляют практически в каждом своем интервью на разных Смотрите, каналах. я переписываюсь на фейсбуке с Еленой Макеевой. Это министра финансов, которая говорит, что спасение для бизнеса и выведение из тени это будут кассовые аппараты. Я привел, привел абсолютно простой математический пример. Я взял небольшой магазинчик, который работает, как правило, 80-90 частных предпринимателей, ну, физически особые предприемцев. Да, это где-то 30-40-20 квадратных метров. Показал, что предприниматель создает э, на, скажем, 7-10 квадратных метров рабочего. Объекта да, а одно рабочее место. Если сравнить это с большими супермарками либо торговыми центрами, то там соотношение один работающий на 50-100 квадратных метров. То есть у нас получается на небольшую площадь финансовая нагрузка больше. У нас больше работающих, у нас больше каких-то лицензий. Вот сейчас ввели очередную лицензию на пиво. Я очень легко могу доказать математически о том, что антимонопольный комитет просто спит и это идет лоббирование крупных сетей. Привожу простой пример. Лицензия на пиво стоит 8 тысяч гривен. Делим ее на 300 квадратных метров. Ну, магазинчик небольшой. Это 266 гривен на 1 квадратный метр. У меня вопрос государства. Если государство хотело больше получать отчисления в бюджет от продажи пива, нужно было увеличить, скажем, не 1% хмельной сбор сделать, а 2, 3, 5, 10, ну сколько хватит, как сказать, Почему А э, можете. А, вот смотрите, синич. они этого не сделали, они вели лицензию. По ком ударила эта лицензия? тем крупным магазинам и сетям, которые уже принадлежат небезызвестным фамилиям, им не надо брать дополнительную лицензию. Они, она у них уже есть на продажу спиртного. Пиво просто приравняли к спиртному. Они финансовые затраты новые не несут. А предприниматели, работающие в маленьком магазинчике, на 10 квадратных метров у него работает продавец. Я показал, что они не в состоянии честно показывать. Я показал честно, вот я могу сказать на всю Украину, ребята, я пенсионный фонд не плачу. Не плачу и не платят 99% предпринимателей Украины, потому что вы загнали в такое экономическое ярмо. Мы не в состоянии платить все эти налоги. Так вот, они приняли эту лицензию. Теперь они приняли эти кассовые аппараты. Я хочу спросить у них, неужели вы решили, что... Вот эти деньги, которые воровались все эти годы из бюджета сотни миллиардов долларов, да, вот мы так рассказывали про Виктора Федоровича, который из бюджета на тендерах э, воровал, там бюджет был порядка 180-190 миллиардов гривен, 50% доставалось семье Юнуковича, то есть это 80-90 миллиардов. С Стоможные колоссальные цифры, да, и вот вдруг решили, что единственное, кто вот в тени работает, это у нас малый и средний бизнес. То есть сейчас курс на не демонополизацию так как говорят? Нет, просто выдавливают. Монополия, это простая математика. Ну, это абсолютная как бы, монополия, Они а не дополнительная Ну вот смотрите, я приведу пример. 266 гривен на квадратный метр ложится лицензия на пиво. В таком случае, если мы говорим о равных правах, давайте ведем лицензию на пиво и для супермаркетов. Давайте возьмем, например, 1000 метров супермер, супермаркет. 266 гривен в год. Пускай они заплатят за пиво, за лицензию 266 тысяч гривен в год. Мы же платим 266 гривен за квадратный метр. Умножаем 8 тысяч на нашу площадь. Пусть они умножат 266 гривен за квадратный метр на их площадь, на тысячу метров. Это будет 266 тысяч гривен в год. Где будут эти все сети? Я вам рассказываю. Они будут стоять вместе с нами с плакатами. Но они не стоят, понимаю, что они сейчас задушат. И весь этот товаропоток перейдет в сети. На сегодня а правительство тем самым что убивает. На сегодняшний день такой же мелкий производитель, который печет булочки, хлеб, делает какие-то пирожки, пытается делать какие-то колбасы, ну вот что-то, вот хозяйство какое-то там разводит курицы небольшие хозяйства. Единственным рынком сбыта для них у этих мелких хозяйств. Это остаются маленькие магазинчики. Почему? Потому что большие сети с мелким производителем не работают. Более того, есть определенная градация, как войти в сеть. Это достаточно тоже дорого. Поэтому убиваем малый бизнес, они убивают и мелкого производителя. Единственное, ну, этом я говорю об очевидных вещах, меня просто возмущает, мы живем в параллельном мире. Они живут в мире какой-то, как я говорю, конченной заспы, да, и люди живут совершенно в другом мире. Они не понимают, что сегодня на лечение одного больного приходится в больницах в районе полторы или две гривны. Почему об этом не говорят? Власне, Дмитрий, а что давно был закон принятый про дерегуляцию. Чи вычуваете раз бизнесмена на собеседовании прикол Абсолютно нет. Это, знаете, это вот как открыли какую-то звезду, вот сейчас об этом говорят, открыли какую-то звезду или где-то. То есть, идея взагали Мы не чувствуем это. Единственное, что мы почувствовали за последнее вот это время, что не приходят налоговые, не приходят АБЭ, потому что небольшой секрет, основной источник доходов этих органов, прокуратуры, АБЭ, налоговой милиции, это был малый и средний бизнес. Ну, у более высоких начальников, естественно, побольше предприятий. Все это единственное у них доходы. Я еще не видел ни одного генерала ни одного работника СБУ, СБУ, начальника или районной прокуратуры, чтобы эти люди приезжали на машине дешевле, чем 60-70 тысяч долларов. Чтобы они не жили в домах, которые стоят миллион-полтора долларов. Вы знаете, вот после того, что у нас произошла революция, хотелось бы к власти ну, честный диалог. Вот говорить, вот есть такая проблема, давайте вместе думать, как ее решать. Но, к сожалению, вот я вам рассказываю. Я выкладываю пост на э, сайте Фейсбуке министра, замминистра финансов Елены Макеевой. Вот эти мои математические расчеты, вот простая модель. Я прошу у нее дать ответ исчезает. Вот 5 секунд висит, исчезает. 5 секунд висит, исчезает. У меня такое ощущение, что вот, ну, вот кто-то поставил задачу, может быть, продать свои кассовые аппараты, не не кассовые аппараты. Может быть, заработать на системе передачи данных, там порядка больше 100 миллионов гривен в год. Ну и т.д. и т.п. У вас по Заявила про то, что бизнес находится 67% у тени. Безусловно. Так, а экономисты говорят, что самая теневая экономика рятує нашу экономику. То что вы с а, Безусловно, если загнать человека, ну вот представьте себе, ну вот вы идете домой, да, вас во дворе все время встречают и говорят, так, ну сколько у тебя денег в кармане есть, да. ну и забирают все. День забрали, второй забрали, вы на третий день, ну если, как бы, естественно, включаете смекалку, что делать, вы начинаете деньги прятать. Ну если вас отбирают все деньги то же самое и бизнес я написала в посте я с большим удовольствием хочу заплатить честно налоги я хочу с большим удовольствием честно нанять работников и не прятаться только сделайте эти налоги вменяемыми. Я показываю математику. Мы не торгуем наркотиками, мы не, не торгуем оружием. Есть определенный там, процент заработок от оборота. Мы его показываем. Пожалуйста, садитесь с нами, давайте считать. Если вы поднимаете глобальные вопросы о том, что это поможет бороться с контрабандой, ну это блеф и абсурд. Это не профессионализм, который на голову не налазит. Я повторю слова Степана Демура, экономиста российского, который говорит, если понизить налоги наполовину на бизнес, то сразу появится новый бизнес. О чем он говорит? О том, что люди смогут саккумулировать, отложить какие-то деньги и еще развивать какое-то дополнительное направление. То есть будет рост. Мы на сегодняшний день говорим о том, что ну, гражданин Украины, по, по крайней мере, должен получать нормальное медицинское обслуживание, образование, саморазвитием заниматься, ходить в какой-то спортзал, быть каким-то ну, всесторонним, развитым и здоровым ну, человеком. Вы, что в Украине нет среднего класса, есть только бедные и богатые. А на сегодняшний день я вам рассказываю, вы выезжаешь с утра на работу и приезжаешь только в 9 часов вечера. О каком самообразовании идет речь? У тебя постоянный стресс. И причем э, власть находит сложные пути решения проблемы. Мы ждем от власти. Вот пришел Саакашвили, мне абсолютно нравится его риторика. Он говорит, я езжу по округу, там люди нищие. Нищие люди. Единственный какой-то предприниматель полуправдами, неправдами собрал половину документов и налаживает какую-то переправу. Чем занимается наша власть? Вместо того, чтобы Чоловіка допомогти, оформить документи, помочь розвитку своє направлення. Вона визиває його, як риса Шекс Кашфир. Говорит, принесіть ті документи, які у вас є. Скоріше, у вас не полный пакет, ми вас посадимо. Вот это отношение. Власть, основна задача, це допомогти і Ну, На жаль, такої функції зараз вона не виконує. Я дякую вам, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі Гамма.